Много воды утекло с тех пор. Аланы, асы. Это о них писал много веков назад очевидец. Нет народа благороднее, мужественнее и красивее аланов. Они страшны сдержанно грозным взглядом очей своих. Много свидетельств, преданий и легенд осталось о них на бескрайних просторах от Китая до Европы и Африки за тысячи лет славной и трагичной истории о них, вечно суровых и воинственных аланах. Это они на своих конях прошли тысячеверстные пути: Алтай, Приуральские степи, Бактрия, Волга, Кавказ и Парфия, Днепр и Дунай, боевые марши через всю Европу и всюду битвы, битвы и гибель героев. И суровый Алан вонзал свой тяжелый меч в землю и посвящал себя Богу войны, воинов, мужей. Да, это был великий народ, в котором даже его самые заклятые враги признавали беспримерную воинскую доблесть, отвагу и мужество. Это их грозный боевой клич приводил в смятение даже самые мужественные сердца, а их броненосная кавалерия в стремительном натиске сметала на своем пути лучшие армии Азии и Европы. Даже небожители покидали свои престолы и спускались на землю, чтобы подивиться на беспримерную храбрость героев, подобных легендарным нартам. Как великие нарты, они выбрали не вечную жизнь, но вечную славу. Может, и поэтому тоже они не поклонились жестокому завоевателю и не выживали, стоя на коленях, вымаливая у него пощаду, и ушли. И как знать, может быть, такова Божья воля, дарующая одним великие государства, другим великую славу, а третьим безграничное смирение. Есть что-то невыразимо трагическое в этой участи народов-богатырей. Бесконечно воевать, бесконечно побеждать, бесконечно терять лучших из лучших своих сыновей и в конечном итоге исчезнуть почти без следа, как уходит из разрубленной раны в песок, тускнеет и обращается в прах алая, буйно кипящая жизнью кровь. Призывный бой барабанов,
дробный топот броненосной конницы, грозная поступь воинов, суровый блеск глаз, праведное слово молитвы, беспощадная ненависть к врагу, великодушие и великая любовь. Все это еще хотя бы один раз полыхнет последним заревом уходящего солнца в добрую память о предках и вящее назидание потомкам.